Уважаемые телезрители, добрый вечер. В эфире Раменского телевидения программа «Вечерний диалог». И сегодня у нас в гостях Храпов Александр Викторович, начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации Раменского городского округа. Александр Викторович, добрый вечер. Добрый вечер, Дмитрий. Александр Викторович, предлагаю начать с первой темы. С ноября прошлого года, то есть уже почти год вы находитесь на своей новой должности для вас. Скажите, пожалуйста, что удалось за этот небольшой период, а он небольшой, сделать, ввести новые маршруты или оптимизировать маршруты, может быть, уже по заявкам жителей? В целях повышения транспортного обслуживания населения Раменского городского округа мы внесли следующие изменения. В схему регулярного маршрута номер 10 платформы Илинская, поселок Островского, данный маршрут стал проходить по улице Первомайской. Изменение позволило осуществлять перевозки пассажиров до социально важных объектов, таких как школа номер 26, детский сад и поликлиника. Также мы внесли изменения в маршрут номер 50, станция Раменская-Захарова. Продлен до остановочного пункта Захарова. Для жителей городка маршрут номер 50 стал находиться в шаговой доступности, что сделало для них это большое удобство. Также мы внесли изменения в схему маршрута номер 76, платформа Илинская, Хрипань. Теперь осуществляется заезд на поселок Островского. Также мы добавили еще один автобус. Для наших граждан данное изменение делает социально значимые объекты еще доступнее, еще ближе. Правильно понимаю, вот какие-то есть проблемы, которые обозначают жители, они какую-то задачу ставят перед вами, и вы ее оперативно стараетесь. Да, конечно. Главным индикатором проблем у нас является добродел. Мы эти обращения видим, без внимания не оставляем и отрабатываем отделом. Александр Викторович, расскажите, пожалуйста, про перспективы, в принципе, развития транспортной системы в Раменском городском округе. Говоря о перспективах, в планах у нас обеспечить транспортную доступность деревни Захариха. На 2021 год уже запланированы работы по обустройству инфраструктуры. В эти работы входит обустройство разворотного круга, установка остановочных павильонов, разметки на дорожном полотне и обустройство тротуаров. Также в планы наши входит рассмотрение возможности изменения схемы маршрута номер 24, Бронница-Фоминская, заездом в деревню Лысцево. Данный вопрос будет рассмотрен с Министерством транспорта и дорожной инфраструктуры Московской области, поскольку данный маршрут является межмуниципальным. А вот что значит межмуниципальный? Межмуниципальный. Допустим, он проходит между Раменским и Жуковским, двумя муниципалитетами. Это подразумевает собой межмуниципальный маршрут. Также в наши планы входит рассмотрение возможностей изменения, опять же таки, данного маршрута номер 24, но уже заездом в деревню Поддубье. Заезд регулярных маршрутов в деревне Поддубье требует заезда и съезда с Новорязанского шоссе. Уже направлено письмо от Рамавтодора в ФКУ «Центр Автомагистраль» о просьбе проработки данного вопроса. Александр Викторович, извиняюсь, что перебил. Да. Подсказывают, что у нас есть звонок в эфир в прямой. Давайте Отлично, послушаем. давайте послушаем. Добрый вечер, представьтесь, пожалуйста, вы в прямом эфире, мы вас слушаем. Я живу в Дубовой роще, Абрамова Наталья Вальтеровна. Да, мы вас слушаем. Какой И вопрос? хотела, рассматривается ли у вас вопрос о заезде на городское Дементьевское кладбище, хоть каких-то маршруток или чего? Смотрите, на сегодняшний день ширина дорожного полотна составляет 5 метров. Норматив у нас 6 метров. Общественный транспорт не может проезжать по такому дорожному полотну. Опять же таки, нет инфраструктуры, нет разворотного круга. Данный вопрос мы рассмотрим с сотрудниками отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации. Александр Викторович, давайте напомним также телезрителям, вот по какому телефону можно к вам звонить, чтобы какие-то вопросы задавать свои. Да, телефон горячей линии у нас 46 3 13 13. В течение рабочего дня сотрудники отдела транспорта внимательно выслушают ваш вопрос и отработают. Александр Викторович, мы с вами вот продолжаем, точнее, про перспективы также разговаривать, транспортной системы, закончили с вами на 24-м маршруте. Да. Также, говоря о перспективах, хочется напомнить, что в сентябре у нас состоялось выездное совещание комиссии по вопросу общественного транспорта на улице Десантной. Жители ЖК Солнечного изъявили желание, чтобы маршруты проходили ближе к ЖК. Мы уже в составе комиссии определили места, в которых будут размещены остановочные павильоны, разворотные круги. В принципе, этот вопрос у нас на контроле. Работы по обустройству дорожной инфраструктуры также будут проводиться в 2021 году.
Так, что-то еще там есть? Да, и еще самое главное, наверное, об открытии новых маршрутов мы еще не говорили. В данный момент рассматривается возможность открытия нового маршрута Вялки, Осеченки, Раменская. Жители акцентировали свое внимание на этом маршруте, мы сейчас его прорабатываем. Александр Ильич, коль про новые маршруты заговорили, также у нас летом в городе появилось несколько новых автобусов. Сначала предлагаю посмотреть про это сюжет и дальше побеседовать. Отлично. 20 новых автобусов ЛиАЗ-5292 будут обслуживать город и пригород. Благодаря низкой посадочной площадке общественным транспортом смогут пользоваться пассажиры с колясками и маломобильные группы граждан. Число посадочных мест было увеличено с 16 до 42, благодаря чему общая вместимость позволяет перевозить свыше 90 человек. Новые автобусы уже вышли на свои маршруты. Направление к Жельской мы все закрываем, 36-й маршрут, 50-й, 52-й. Это мы закрываем 25-й маршрут на Марково, это мы закрываем маршрут 40-й, 43-й в том направлении. Практически все пригородные маршруты на близлежащие деревни мы закрываем новым транспортом. Мы здесь очень много времени проводим за рулем. И вот специально для удобства у нас, во-первых, сделано сиденье, которое во многих направлениях регулируется. То есть пневмоподвеска, подогрев сидения есть. Установлена здесь современная мультиплексная система, которая контролирует более 300 всяких параметров. Ну и сразу информативно выводит на панель все показания. И я могу в режиме в любом там смотреть, что происходит с двигателем, с подвеской. Не дай бог начало спускать колесо любое, у меня сразу же здесь появится сигнал. Впервые в Раменское в числе обновленного подвижного состава поступил один учебный автобус. На нем будут проходить стажировку молодые специалисты. Под присмотром опытных инструкторов они смогут спокойно ознакомиться с маршрутом следования автобуса перед тем, как приступят к своей работе. 21 автобус мы приобретаем, 12 мы убираем автобусов, которые сейчас больше 7 лет, и автобусы, которые остаются, мы оставляем для резерва работы на наших маршрутах. Это позволит нам сократить потери на рейсах и своевременно дополнительные автобусы выпускать. Пользуясь случаем, глава округа Виктор Неволин ознакомился с производственным процессом МАП номер 4 города Раменское. Вместе с директором предприятия Денисом Кузьминым посетил кузовной цех, где производится оправка и замена поврежденных деталей, а также цеха ремонта и заправки кондиционеров, техобслуживания, шиномонтажа и ряд других. В диспетчерской главе округа рассказали все о системе навигации автопарка. Ежедневно на линию выходит 127 автобусов разных классов. Для меня это, конечно, было открытием, да, то, что предприятие сотрудничает с медиками и ремонтирует их машины скорой помощи. То есть здесь мы видели сегодня 2 машины, которые стоят на ремонте, полностью их перебирают, их марафетят, им меняют железо, где оно поржавело, красят и управляют в путь. Это очень серьезная помощь, очень серьезная. Александр Викторович, вот как мы поняли по сюжету, в городе появился 21 новый современный автобус, который может разместить в салоне, я так понял, порядка 90 человек. Расскажите, пожалуйста, про эти автобусы. В принципе, в чем их преимущество над другими более старыми автобусами? Прежде всего хочется отметить, что возраст автобусов, обслуживающих раменские муниципальные маршруты, не превышает 5 лет автобуса большого класса и 7 лет автобуса среднего класса. Мы правильно подметили, в этом году обновился автопарк Раменского МАП номер 4 филиала АО «Мострансавто». Пополнился он новыми современными автобусами марки ЛиАЗ с двигателями Ярославского завода. Автопредприятие получило 21 автобус с комфортными салонами, комфортными сиденьями, системой климат-контроля. И самое главное, что я хотел бы отметить, все эти автобусы являются низкопольными. Это что значит? Это значит, что они позволяют пользоваться общественным транспортом людям маломобильных групп граждан, а также пассажирам с детскими колясками. В салонах каждого автобуса есть новая современная видеокамера, которая подключена к системе «Безопасный регион». И стоит отметить то, что средний возраст автопарка на предприятии раньше составлял более 3 лет, а сейчас прогрессировал и составляет около 2 лет.
Александр Викторович, то есть, правильно понимаю, какой-то же диалог с жителями происходит в том плане, вы же, допустим, встречаете кого-то на улице, это вот, ну, вообще, какое впечатление у жителей от автобуса? Ну, у нас комфортно, им понравилось ли все, что вот для них сделал, так сказать? Да, конечно, жители акцентируют свое внимание на комфортности, на транспорте. И мы всегда выслушиваем, делаем для себя какие-то выводы, допустим, в том предприятии, в следующем, в другом нужно обновиться. И как бы директора слышат жителей, и, в принципе, все проходит отлично. Александр Викторович, а у нас много вообще, в принципе, знаете, таких старых автобусов, старый формат остался в городе, нет? Или больше сейчас уже к современности все идет? Как я уже сказал, есть требования, допустим, большие автобусы должны не быть старше 7 лет, а маленькие и средние не старше возраста 5 лет. Мы полностью укладываемся в вот эти временные рамки. Вот как мы с вами поняли, Александр Викторович, уважаемые телезрители, конечно же, тоже, что вот эти новые автобусы у нас появились летом, но сейчас у нас, к сожалению, пандемия, вновь такая, так сказать, вторая волна, которая нас всех будоражит, и сейчас в общественном транспорте все обязаны ездить в масках. Сейчас, Александр Викторович, предлагаю посмотреть «Блиц», который наша съемочная группа сняла на эту тему, а потом продолжит нашу беседу. Давайте посмотрим. Вы понимаете, мы очень боимся, поэтому без маски никуда. Вот сейчас вот магазины за версту обходим, вот где-то скопление за версту обходим. Мы просто вот идем, вот дышим воздухом, ну подышать тоже хочется, мы уже старенькие. Вот, а так маску обязательно. И я за это, за маски, и за перчатки, и за то, чтобы обрабатывали, и за то, чтобы следили, и ужесточали эти меры. Все правильно. В общественном обязательно, конечно. Как вы считаете, маска спасает от коронавирусной инфекции? Но она не спасает, она просто помогает, вот, чтобы не заболеть. Спасибо. Надо почаще руки мыть, масочку одевать, антисептиком пользоваться, и все будет хорошо. Конечно. Как вы считаете, маска защитит от коронавирусной инфекции? Но если ее менять каждые 2 часа, как соблюдать, то может быть. А какие еще меры вы соблюдаете? Ну, обработка рук, поверхности, дезинфекция. Это больше этическое такое, чем профилактическое. Ну, соблюдаем как бы правила. Вот и все. Обычно соблюдаю, вот только что сняла, вот представляете? Как вы считаете, маска спасет от коронавирусной инфекции? Я считаю, что нет, потому что, чтобы маска работала, нужно менять ее каждые 2 часа, а люди вряд ли это делают. Какие меры еще вы соблюдаете с борьбой с инфекцией? Какие меры? Ну, близко не подхожу к людям. В принципе, стала реже выходить из дома, только в случае необходимости или в университет. Соблюдаю. Какие меры еще? Перчатки. Вон перчатки есть. Стараемся. Вы всегда одеваете маску? Ну, в общественных местах, В да, магазинах? да, стараемся. Какие меры еще защиты? Руки вот иногда обрызгиваем. Я думаю, сейчас все почти соблюдают. Я из Москвы еду, даже там все соблюдают. В метро просто стоят и проверяют через каждые полметра. Чтобы не только маски, но еще и перчатки. А какие меры вы еще соблюдаете? Ну, если в метро, то руки можно там почистить антисептиком. Собственно, все, слежу за своим здоровьем. Ну, мы стараемся не посещать какие-то массовые мероприятия без необходимости. Вот муж, он работает в Москве, ездит, соответственно, тоже в транспорте везде в маске, в перчатках. Ну, в принципе, моем руки тщательно, по-моему, у всех это уже вошло в такую глубокую привычку, и у нас, и у детей. Так что, ну, как-то адаптируемся, что остается. Да, конечно. Какие меры еще по безопасности? Ну вот у меня есть, вот брызгаю. Люди ходят в масках, все-таки это такая зараза в нашей стране. Раньше, если я наблюдала, что мало, то сейчас, мне кажется, люди как-то к этому идут больше и больше. Честно говоря, я думаю, что да, соблюдаем, конечно. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, маска поможет вам в борьбе с коронавирусной инфекцией? Ну да, конечно, она помогает не заразить других. Какую вы еще защиту от коронавирусной инфекции соблюдаете? Я протираю постоянно руки салфетками спиртовыми.
если вот тему с появлением в нашем округе автобусов, в нашем городе новых, это можно отнести к приятным темам этого года, то вот, конечно же, распространение коронавирусной инфекции, это стало, пожалуй, главным отрицательным моментом этого года, к сожалению, который запомнится всем. Расскажите, пожалуйста, как в связи с этим сейчас изменилась работа общественного транспорта и как сейчас обстоят дела с безопасным проездом по городу? То есть это касается и проезда в масках, и бесконтактной оплаты. Расскажите поподробнее про это. Да, конечно. Систематически в салонах автобусов и электричек осуществляются мероприятия, направленные на необходимость соблюдения пассажирами масочного режима. Размещены стикеры, предупреждающие о необходимости ношения масок. Также жители информируют через звуковые оповещения. На информационных ресурсах Раменского городского округа регулярно выходит информация о необходимости соблюдения масочного режима. Также проводятся мероприятия по привлечению волонтеров для осуществления агитационно-разъяснительной работы с гражданами, пользующихся общественным транспортом. Дежурство волонтеров организовано в утренние и вечерние часы пик. Осуществляется контроль соблюдения масочного режима в салонах автобусах, на ЖД-станциях, в автовокзалах, также на платформах. Волонтеры напоминают гражданам о необходимости ношения масок, осуществляют их раздачу, а также раздачу агитационного материала. Расскажите, пожалуйста, вот я уверен, что у многих телезрителей будет вопрос, и в соцсетях эти вопросы часто спрашивают, я это вижу все. Допустим, вот заходит кто-то в автобус, и водитель без маски. Что сделать в этом случае? Как-то можно на него подать какую-то жалобу, там, не знаю, вот как с этим бороться? Или, допустим, также пассажир без маски едет. Обязательно это. То есть, по сути, все должны носить маски в общественном транспорте. Если с этим обстоят дела со стороны водителя или пешехода, или человека, что вот с этим делать? Со стороны пассажира я бы действовал следующим образом. Я бы сфотографировал и направил на либо электронную почту отдела нашего транспорта и дорожного хозяйства с указанием регистрационного номера, номера маршрута, времени и места. Это было бы идеально. Либо могли бы направить обращение по системе Добродел. Мы тоже бы без внимания не оставили такое. Александр Викторович, а вот вообще много таких приходит фотографий к вам, вот если по-хорошему на почту? Ну, много вообще, в принципе, вы же проводите рейды также в общественном транспорте. Да, о рейдах я тоже скажу. Уполномоченным органом по транспортному обслуживанию населения администрации Раменского городского округа проводятся регулярные еженедельные рейды совместно с сотрудниками ГАИ, с сотрудниками административно-пассажирской инспекции, с сотрудниками госавтоинспекции. В этих рейдах мы отслеживаем водителей, которые недобросовестные, не носят маски, принимают пассажиров без масок в своем салоне, но и также обращаем внимание и на пассажиров, напоминая об административном взыскании как и к пассажиру, так и к водителю, штраф в размере 5000 рублей. В маске должен быть как водитель, так и пассажир. И к тем и другим, как я уже сказал, принимаются административные взыскания. Приобрести маску можно и у водителей, и в железнодорожных кассах, также на автовокзале. В принципе, во всех направлениях. Я не думаю, что сейчас проблема найти маску, приобрести ее. Допустим, цена маски у Мустрансавто составляет 5 рублей. Я думаю, доступно. Александр Викторович, а вот если, допустим, вот вы часто вообще, в принципе, скажете, рейды делаете по городу вот сейчас? Да, конечно, еженедельно. Еженедельно мы отслеживаем по всему округу выборочно какие-то маршруты. Также расскажите, Александр Викторович, пожалуйста, про приостановленный льготный сейчас проезд в общественном транспорте для школьников и пенсионеров. Говоря о льготном проезде, в Москве социальные карты пенсионеров и школьников заморожены, заблокированы. Это указ мэра Сергея Собянина. Что сказать о Московской области? В Московской области такого решения на сегодняшний день еще не принято. Ну, то есть в свое время же у нас вот по первой, так сказать, волне осенью у нас да, были ограничения. Были ограничения, было приостановление по картам. Сейчас такого нету пока что. Александр Викторович, скажите, пожалуйста, в принципе, вот по вашему мнению, сильно выбила вот все-таки вот эта пандемия, вот вас, именно вашу работу, ваш коллектив, вот, выбила так из колеи, так сказать? Ну, насколько некомфортно сейчас? Ну, стало труднее работать? Я бы сказал, некомфортно стало для коммерческих организаций. Пассажиропоток упал до небывалых низин, наверное, то есть люди до 30%. Боятся, в принципе, ездить в транспорте общественном, да? Правильно понимаю? Боятся? И люди боятся, и ограничения действуют. И для школьников они же были в первую волну, и для старшего поколения.
как бы тоже составляющая пассажиропотока. Александр Викторович, а вот у нас же, да, и также есть дистанция 1,5 метра соблюдения, которую мы все должны делать. То есть, ну, как вот с этим дела? Смотрите, да. касательно дистанции, в первой волне у нас было такое ограничение, сидения были обвязаны, Помню, да. может быть, помнили, ездили в общественном транспорте, чтобы соблюдалась дистанция в 1,5 метра. Но в первую волну было сокращение транспортной работы. Транспортная работа осуществлялась как по выходным дням. Каждый день был как выходной. То есть расписание действовало выходного дня. На сегодняшний день таких ограничений пока нету. Все это было с подачи Московской области, с губернатора. Пока сейчас таких ограничений нету. Ну, и урезание транспортной работы сейчас не предвидится пока что. Александр Викторович, вот хоть вы являетесь начальником отдела транспорта и дорожного хозяйства, вот вы также присутствуете на железнодорожных рейдах. Расскажите, пожалуйста, как бы, какова ваша роль вот в этих, так сказать, мероприятиях? Какая ваша роль? Вот вы же часто ездите, и мы часто в съемочной группе мы вас видим там. Да, конечно. Железнодорожная деятельность тоже присутствует в нашей специфике. Мы выезжаем на несчастные случаи. После несчастных случаев мы привлекаем сотрудников и прокуратуры, и сотрудников РЖД, сотрудников министерства, СМИ обращают на это внимание. Мы, в принципе, проводим такую работу, освещаем это и на сайте администрации Раменского городского округа, и несчастные случаи, чтобы люди видели, обращали внимание, были осторожны и аккуратны. А какой основной вид нарушений? Вид нарушений: молодежь перебегает железную дорогу в наушниках, в капюшонах. Все это, конечно, печально заканчивается. То есть все-таки акцент молодежь больше нарушает в этом направлении? Ну, я бы сказал, старшее поколение тоже случаи встречаются. Тоже, то есть также с наушниками? Да. Нет, поколение старшее все-таки, наверное, преклонного возраста после 70 лет. Люди плохо слышат, плохая реакция у людей, плохо обращают внимание на что-либо. То есть, к сожалению, несчастные случаи такие, да, присутствуют. Ну вот вы буквально вчера были на платформе «Удельная», ну, возле нее, сказали, что «Удельный», как бы считается, да, одной из таких эпицентров, где очень много, к сожалению, несчастных случаев детского, подросткового, в принципе, травматизма произошло. Да, конечно. Мы устанавливали плакаты, говорящие об осторожности перехода железной дороги. Мы привлекали волонтеров, как и вчера, и у нас даже были волонтеры, которые с рупором ходили и оповещали жителей об осторожности. Кстати, это приводит к положительному эффекту. После этого было хорошее затишье. Ну, то есть случаев. Народ нормально реагирует на это? То есть... Народ очень хорошо реагирует на это. То есть... Народ слушает и слышит. Рейды приносят свои плоды? Да, все верно. Александр Викторович, вот также еще хотел спросить, расскажите, пожалуйста, может быть, какое-то пожелание бы у вас было в связи с нынешней непростой ситуацией ко всем жителям и к телезрителям, которые нас сейчас смотрят, и также предлагаю, Александр Викторович, напомнить телефон контактный, по которому какими-то проблемами к вам можно обратиться. Ну, начнем с пожеланий. Во-первых, в столь сложное время хотелось бы, чтобы все граждане Раменского городского округа соблюдали масочный режим. Мы коснулись железнодорожной темы. Переходить безопасно, аккуратно, внимательно через железные дороги, чтобы уменьшить случаи. И что еще хочется сказать? Всем крепкого здоровья. Носите пожелать. Маски, конечно же, соблюдайте дистанцию. Да. Причем маски-то нужно и в транспорте в общественном, и в электричках, то есть везде. И не быть нарушителями. Уважаемые телезрители, напоминаю, что сегодня у нас в гостях был Храпов Александр Викторович, начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации Раменского городского округа. Александр Викторович, спасибо большое, что уделили нам время. Я думаю, что мы с вами еще не раз встретимся. Спасибо, что пригласили, обязательно встретимся. И на рейдах, и на прочих мероприятиях. Конечно. Уважаемые телезрители, а вам спасибо большое за внимание. С вами было Раменское телевидение, Дмитрий Курнов, программа «Вечерний диалог». До свидания и будьте, конечно же, здоровы.